Вселенная тебя поднимет, братишка. Вселенная тебя поднимет. Она любит сильных людей, качественных, которые просто, понимаешь, вот не деградирует. И она все видит. Кто что, кто что, как, чем работает, что как добивает. И как энергию свою. Если энергию свою просто копить, понимаешь, и отдавать свою, э, свою энергию просто в свои проекты, в свои дела. Все будет прекрасно, братец мой. Но если ты ведешься на спокушение, просто сейчас очень много всего, братишка, э, очень много всякого дерьма, который, которые просто тебя убивают, твое будущее, твое все, братишка. И ты просто вот э, такой вот, э, понимаешь, встаешь бессильный, бесцельный просто в жизни. И ты, понимаешь, вот э, свои, понимаешь, вот э, свой цинус вот, в жизни, свой цену в жизни, ты просто даешь как-то э, просто попусту. Вот стакан да, там, с водой. Если ты что-то теряешь, там, понимаешь, если ты анонируешь, там, смотришь, там постоянно часами проводишь, там, играешь что-то, э, ты просто вот стакан выливается, пойми. И он делает так за года, он делает так просто за дни, понимаешь? Вот он выливается, выливается и стоит пустой, понимаешь? И все, ты э, просто стаешь бесцельным в жизни, ты просто остаешься э, бессильным и тебе ничего не хочется, ты ничего не хочешь сделать и так дальше. Ну, братан, если ты сильный, если ты воздерживаешься от всего, что сейчас делается там, не смотришь, не анонируешь. Там, не бухаешь не куришь и так дальше вселен вселенная тебя подымет брат очень очень высоко просто э, ну настолько вселенная я уже до, нашу, дошел до такой степени что мне все мерзко встает то есть и мне э, дошел до такой степени что просто вот я уже равняю понимаешь вот у меня всех людей есть какие-то плохие мысли да и смотри смотри вот, если вот я на воздержании, или если у меня там мысля, да, там э, что-то сделать себе там приятное и так дальше, и у меня мысля сразу у тебя ничего не будет, у тебя все пропадет. Если ты это сделаешь, ты будешь просто никчемный. Если ты это сделаешь, ты можешь просто умереть, потому что у тебя не будет сил жить, сил развивать свои проекты и так дальше. Понимаешь? Вот настолько вот Вселенная тебя возвышает, что тебе просто все дает на этой Земле, понимаешь, чтобы ты добился всего. То есть Вселенная, братишка, тебя поднимет просто, э, ну, если ты чистый, здоровый, качественный человек, э, все будет четко у тебя, братан. Все будет лучше всех, ты будешь работать, и все будет у тебя ровно в жизни. Есть такие, вот видишь, есть такие люди, которые вот всю жизнь работают, и они не, не осознают, что э, нужно копить энергию и работать со Вселенной. Им там все равно, они отработают и приходят, там дрочат, пьют, там сливают свою энергию в никуда. Но, братишечка, ее нужно копить. Ее нужно чем побольше копить, чтобы достичь своих целей, чтобы достичь всего в этой жизни. Потому что если ты не копишь энергию, если, если ты ее просто отдаешь просто в никуда, просто тратишь вот, э, вот дается тебе энергия, да, и ты просто стакан вот, выливаешь энергию. Каждый день, каждый день выливаешь. Там есть люди, которые просто убивают полностью все, полностью себя. Там нервную систему, психическую и они все это осознанно делают ради быстрого удовольствия кайфа какого-то фу гадость просто ну, ну я же вам просто говорю просто э, вселенная может вас так поднять что вам будет все мерзко в этом мире представляете вам будет все мерзко вам будет, фу вы просто не дотронетесь уже к этой теме э, ну это нужно очень большой труд и Нужны года, понимаете, чтобы это осознать, что просто все мерзко, что сейчас делает среднестатистический человек, вот быстрое удовольствие себе ищет себе, все сейчас мерзко, вот оно как-то пропорционально, то есть вот бедные, вот бедные, они вообще там все употребляют, понимаете, среднестатистический человек, понимаешь, вот он употребляет вот... Уже не так, но употребляет там. Может прибухнуть на выходные. Может там еще. Ну, это среднестатистический, Извините, пожалуйста, блядь, заработался. Э, ну вы поняли. Среднячок такой. И высший класс. Он ничего людское. Вот что мы, э, что в магазинах там, он ничего не употребляет. То есть он людское, вот, вот это что? продается в магазинах, он ничего не употребляет, он не бухает, он занимается собой, он развивается, и у него все есть, потому что он сильный, он высокоранговый мужчина, который, который в этом мире все будет, и у него есть все, потому что он э, сделал так, он, ну, все, для него все мерзко, он возьми, его пусти какой-то, блядь, бомжатник, он вы, вылетит оттуда, он не будет там жить, он не будет там спать ни день он будет на дощу холодным, понимаете, просто стоять, заниматься, развиваться спортом, чем лежать, сука, обоссанным, зарыганным, блядь, каким бомжом просто, и все, понимаете, он будет себя убивать 24 на 7, где-то, ну, в спортзале и так дальше, понимаете, в чем суть, это так, мои дорогие друзья. Есть люди, да, которые в этой жизни ничего не хотят, ничего от Вселенной не хотят, ничего вообще, то есть они живут здесь, в материальном мире, который просто убивает, и они не осознают, ну просто средняки, понимаете, вот средняки как там, ждут выходные, чтобы, но ну, они работают все ровно, все четко, но ждут выходные, там, бухнуть, рыгнуть, там, обрегаться, там, еще там подрочить что-то там, бессмысленно трахаться там на пьяную голову, понимаете. Просто вот, ну, это эти людишки, вот они вот э, просто вот быстрые удовольствия ищут, средняки, понимаете, и все, они ничего в этой жизни не поймут, просто сильным людям все дано, сильный будет только сильнее, запомните, а слабый будет только слабее, будет убивать себя, и не будет... У него, э, вот как, оно как-то так работает, вот если ты слабый человек, у тебя как-то мысли, блядь, по слабому, или, ну, как-то они, понимаешь, вот, ос, не, ну, ты не сможешь, ты не можешь осознать, вот, у меня мысли, понимаешь, вот как всего там добить, как там, вот, у меня перспективные мысли, понимаешь, а у слабого он ничего там не хочет, там, слабые мысли, понимаете, а у сильного только сильные мысли, и еще сильнее с каждым днем становится, поняли, как оно работает? Так что выбирать вам, или работать со вселенной, или просто бздеть где-то, лежать там, дрочить, и на пьяную голову только, только трахаться, на пьяную голову уметь, и все. Мои дорогие друзья. Это самое хужее, что может быть. Там набухаться, обтрахаться, блядь. И просто не прийти, ничего. Ну, тебе дается день для чего? Если ты выбираешь день для удовольствий, тебе пиздец, брат. А вселенной ты ничего. Ты, она тебя не возвысит. А если ты выбираешь день для перспективы, для своего развития, у тебя будет все в жизни, понимаешь? Ты будешь ровный в жизни, то есть Вселенная тебя возвысит и тебе даст все, чтобы ты добился всего в этой жизни и своих целей добился. Вот так оно работает, брат мой, вот так оно работает. Есть люди, которые, ну, они не осознают этого, им просто, я не знаю, как-то не хочется или что. Потом э, они начинают завидовать, там, у, у меня там что-то получилось, да, они начинают там завидовать что-то. И еще там, понимаете, вот у меня там что-то получается, там у других людей, не у меня, а у других людей, там что-то получается, там они что-то, понимаете, вот реализовывают как-то себя, стараются, работают, то есть идут к своим целям. А есть люди, которые, ну, просто ничего не делают, так еще завидуют, долбоебы. Но есть такие, понимаете, и вселенная им э, хуй с маслом даст, понимаете, и будет давать всю жизнь. Потому что в жизни не так э, оно работает. Вообще, жизнь, понимаешь, вот нужно энергию копить в жизни. Если ты будешь там трахаться бессмысленно, там, на пьяную голову, там употреблять что-то, какую-то дичь просто, что тебя убивает, твое будущее, твое все, твое здоровье, э, ну, ничего хорошего не будет, братья мои. Ничего хорошего не будет, просто убьешь себя, убьешь свое все и... Все, братик. Так что выбор за тобой. Или работать со Вселенной, или работать просто э, на какого-то дядю и на чужую цель, братишка. Удачи тебе, работаем. Вселенная тебя возвысит, брат мой.